Может, она заболела? О чем ты говоришь, сынок? Твоя мама решила устроить себе выходной, вот и спит до обеда. Наконец-то наша спящая красавица проснулась. Как же мне хочется спать. Хватит уже бездельничать, пора на охоту идти. Послушай ты, бессовестный. Я, между прочим, полночи не спала из-за твоего храпа. Не выдумывай, я сплю как комарик. Пап, не обижайся, но храпишь ты круче стада брахиозавров. Да прям-таки изверга из меня сделали. Я смотрю, твой сад цветет и пахнет. Это же подснежники. Они цветут всего неделю. Я их целый год ждал. Одного не пойму. Какой толк от твоих цветов? Иди сюда. Понюхай, как пахнут эти цветы. Побалуй свой носик. Ты что это творишь? Убери свой кривой челюсть от моих цветов. Да ладно, не кипятись. Крокусу помощь твоя нужна. Интересно, как он со мной рассчитываться будет за мою благотворительность? У него есть семена мандрагоры с острова Великанов. Тогда я к вашим услугам. И как у них хватает наглости обвинять меня в том, что я храплю? О твоем храпе ходят легенды. Я даже сам пару раз слышал. Денвер, если ты надумал шутить, то это неуместно в данной ситуации. Ладно. Говорят, от храпа может помочь цветы подснежников. Только этого не хватало. Где это видно, чтоб Тирекс цветы ел? Других способов я не знаю. Каждую ночь нам в гнездо подбрасывают синие яйца. Я думал, у тебя что-то посерьезнее стряслось. И кто из них вылупляется? В том-то и дело. Еще ни один детеныш не появился на свет. Вы пробовали понаблюдать за гнездом и узнать, кто их сюда приносит? Да что мы только не пробовали. Эти яйца как из воздуха появляются. Мистика прям какая-то. Класс, мы их нашли. Самые сладкие цветы в мире. И правда сладкие. Мне мама рассказывала, что
если постоянно есть подснежники, будешь пахнуть, как тираннозавр, и хищники будут обходить тебя стороной. Не хочу расстраивать твою маму, но тираннозавры пахнут далеко не подснежниками. Привет, травоядные! Вкусные цветочки!